Всем привет, подписоты. Сегодня я буду показывать, как я играю на барабане. Собака. Короче... Ой, простите, уронил планшет. Вот такой вот барабан, кстати, довольно тяжелый. Сейчас планшет поставлю, чтобы было слышно. Сейчас я сижу на коленях. Стула нет. Не видно меня. Лицо не видно. Ты чё? Теперь нормально.
всем пока. Меня вдруг угрозят. Ха-ха-ха.